С вами программа Частный инвестор на телеканале БТБ. Нет желания самому убирать квартире, пригласите клининговую фирму, пусть все сделает за вас. А еще лучше постройте на клининге собственный бизнес. Для этого вам понадобится современное оборудование, качественная бытовая химия и штат квалифицированных сотрудников. Смотрите далее в программе, почему клининговые компании в Украине пользуются все большей популярностью. Вот есть пятно на ковролине. Мы сейчас его уберем специальной химией и вот моющего пылесоса буквально за 15 минут. Владислав вот уже четыре года начищает до блеска офисные помещения и жилые квартиры. Конечно, не один. Ему в этом помогает штат квалифицированных клинеров. Именно так сегодня называют людей, убирающих за деньги. Владиславу 24 года. Рассказывает, в этот бизнес попал случайно. В студенческие годы нашел подработку менеджером в клининговой компании. Когда повзрослел, решил основать собственную фирму первая инвестиция, которую парень вложил в дело – 25 тысяч гривен. Половину денег молодой бизнесмен потратил на рекламу, на оставшиеся приобрел необходимое оборудование. Это был пылесос, это был парогенератор качественный. То есть не было еще речи, конечно, о форме сотрудников. То есть это было какое-то минимальное вложение, чтобы начать делать продукт качественный на рынке. Рассказывает, желающих платить за уборку жилья было достаточно, поэтому через 4 месяца инвестиции окупились и появилась первая чистая прибыль. Компания постепенно расширялась, для постоянных сотрудников даже шили специальную форму. Форма ⁇ это тоже уровень, показатель чего-то, что компания чего-то достигла. Стереотип о том, что наемные уборщики – это женщины предпенсионного возраста со шваброй, довольно живуч. На самом деле в клининговые компании берут далеко не каждого. Наша съемочная группа убедилась в этом. Когда приехали в один из офисов, где работали клинеры фирмы «Светослава», приятно удивились. Офисные окна мыли студенты. А мне приносит это заработок. Как бы это лучше, чем сидеть дома в свободное время. Почему бы Почему бы не поработать клинером? Сергей учится на хореографа, а в свободное время уже год подрабатывает клинером. Я делаю все. Я убираю пыль, мою окна, стираю э, краску, чищу ковролины, диваны, пятна у нас. Ну, убираю абсолютно все. Ржавчину, то есть... Если какие-то уже там старая э, сантехника тоже, то все, есть специальная химия, кислота, которая разъедает, убирается и она становится как новая. Вначале было тяжело, конечно, когда учился, разбирался, какой химии лучше что снять. Были, конечно, ошибки, исправлялся. Ну, теперь уже намного проще. Я знаю, как с каким пятном легко справиться. Собственник фирмы рассказывает: сегодня заказов хватает. Настоящая проблема подобрать профессиональных и ответственных работников. Молодому бизнесмену приходилось увольнять подчиненных в большинстве за неосторожность. Персонал постоянно обучают. Те, кто учиться не хотят, ищут новую работу. Были люди, которые э, некачественно выполняли работу свою на объекте. И не то, что дело некачественно, а дело в том, что, скажем так, косячили, что-то ломали. Компания несет за это ответственность, но она несет ответственность и 50 она все-таки забирает с сотрудника, который это сделал. Были люди, которые просто отказывались, стояли на своем, что они правы и не хотели платить, скажем так. Поэтому мы с такими сотрудниками обращаемся, мы возвещаем ущерб квартире, дому, там, где мы накосячили, ну такое бывает. Среди клиентов клининговых компаний много тех, кому нужно убрать квартиру. намеченный день бригада уборщиков приезжает на объект и делает генеральную уборку. Особое внимание клинеры обращают на ковролин. Даже если он с виду выглядит чистым, на самом деле дела могут обстоять иначе. Ковролин часто впитывает в себя грязь, пыль и бактерии. Эти бактерии достаточно легко вывести с помощью специальной химии и специального оборудования. Чистка ковролина зависит от квадратуры. Чем больше квадратура, тем дешевле цена на квадратный метр. В среднем она варьируется от 7 до 20 гривен за квадратный метр в зависимости от степени загрязнения этого ковролина финансовые компании также предлагают услуги экспресс уборки. Спустя два часа с того момента, как фирма получила заказ, уборщики уже работают на объекте. Часто заказывают уборку после ремонта или завершения строительства. Непрофессионалам иногда бывает просто не под силу справиться с некоторыми видами загрязнений. Применяется специальная химия, которая удаляет такие загрязнения, как цемент, краску, то есть более серьезные загрязнения. Безумно нравится да, заниматься более уборкой квартир или домов после ремонта, так как э, э, изначально, когда мы на них приходим, они в это, именно в запущенном состоянии, очень грязные, и когда мы именно наводим чистоту, э, в конце э, вот это все сверкает блестит и удивить клиента намного легче. Клининговые компании, которые недавно открылись, в большинстве ориентируются на уборку квартир, но постепенно начинают подыскивать корпоративных клиентов. Там и площадь уборки больше, и оплата выше. Так было и у фирмы Святослава. А три месяца назад фирма даже закупила оборудование и взяла на работу промышленных альпинистов, которые моют окна на высотных зданиях. Сумма инвестиций приблизительно, наверное, от 30 тысяч гривен на одного человека, чтобы закупить качественные веревки. Безопасность превыше всего, чтобы трос был э, на этом не экономен, чтобы он был прочный, его надо где-то купить в хорошем месте, скажем так. Работа промышленных альпинистов связана с риском, потому им и платят больше. Для сравнения, если смена обычного клинера оценивается в 150-200 гривен, то альпинист зарабатывает за день от 500. Чтобы открыть клининговую фирму, понадобится полсотни тысяч гривен. И советуют профессионалы лучше иметь опыт в этой отрасли. Человек, который проработал и имеет инвестиции, который проработал в клинической компании, в принципе, может стартануть нормально с капитала в 64-90 тысяч гривен, можно зайти на этот рынок. Этой суммы хватит для э, создания сайта качественного, для проплаты вперед несколько месяцев рекламы. Обязательно нужно открывать, э, это делать все официально, ни в коем случае работать неофициально, потому что так, тем самым, если вы работаете неофициально, уходят крупные объекты. То есть все, это только туда, получается, какие-то квартирки, дома, то есть никаких юрлиц. Второй герой нашей программы директор и совладелец клининговой компании, входящей в двадцатку крупнейших в Украине. Знакомьтесь, Сергей Шумирук. Несколько лет он служил в украинской армии, потом решил попробовать себя в бизнесе. В клининговой компании уже семь лет. Смотрите далее в программе «Как не прогореть» открывая клининговую фирму. Компания, выигрывая тендер, понимает, что за эти деньги она работать просто не может. Кто лучше справляется с пылесосом? Мужчины, мне кажется, качественнее убирают. Когда Сергей пришел работать в клининговую компанию, она была дополнительным бизнесом одного из киевских рекрутинговых агентств. На тот момент, когда я пришел в эту компанию, было два клиента, и был один полотер и один пылесос. Первым клиентом фирмы был банк. Именно на его примере учились убирать офис и строить бизнес-отношения с заказчиком. Далее клининговая компания расширялась. Теперь, спустя семь лет, в штате работают полтысячи сотрудников. Кроме этого, фирма открыла свои филиалы в 28 городах Украины. Компания специализируется на уборке офисов и торговых площадей. Кроме того, что делает мир чище, выполняет важную социальную функцию, трудоустраивает много молодежи, которая хочет подработать. Клининг предоставляет возможность людям работать да, на неполную занятость, работать в выходные, работать утром, работать вечером. Да. Поэтому есть возможность подработать для студентов, есть возможность э, женщинам, которые находятся в декретном отпуске по уходу за ребенком, да, выйти на 2 часа утром, либо вечером на работу и таким образом пополнить семейный бюджет. Все, без исключения клининговые компании, сталкиваются с проблемой подбора персонала. Сергей рассказывает, за 7 лет работы в этой фирме на что только не насмотрелся. И пьяными на работу пытались приходить, и свои обязанности не исполняли. Сейчас, несмотря на трудности, команда на этой фирме собралась сплоченная и ответственная. На некоторые объекты выезжает именно бригада мужчин, где нужно погрузить, разгрузить технику. Женщинам часто это не под силу, рассказывает один из сотрудников. Роман Гаксадзе. Тяжело, зато не скучно, весело. Оборудование поднять, загрузить, отнести, научиться физически тоже не просто работать. А так у нас есть девочки, студенты, тоже помогают. Но в генеральных уборках. Там что-то подтереть, что-то помыть, пыль вытереть клининговой компании можно даже карьеру сделать. Так было у Александра. Он начал работать клинером 4 года назад. Сейчас уже бригадир группы. Его обязанности проконтролировать погрузку и разгрузку, созвониться с клиентом, чтобы он встретил бригаду уборщиков и проконтролировать качество уборки, чтобы все блестело. Начинал я с обычного разнорабочего. Тоже так же самое мной командовали, учили, рассказывали, показывали. И постепенно-постепенно стал изначально старшим. А потом со временем стал бригадиром. Теперь ему никакая грязь в офисе не страшна. Тяжелее всего жвачку выводить с ковролина. Почему? Э, потому что она въедается в волокна ковролина. И мы с этим справляемся. Удаляем и наносим непосредственно средство на пятно желательные Ожидаем 2-3 минуты и скребком убираем. Но даже хорошо подобранный персонал и идеальное выполнение работ не могут гарантировать клининговой компании успеха. Нужно постоянно рассказывать о себе потребителю. Самый лучший способ делиться директор фирмы – это холодные контакты. Менеджеры фирмы в течение дня делают десятки телефонных звонков с предложением своих услуг. Только так, уверяют, можно наработать клиентскую базу. Мы предоставляем услуги уборки помещения, также химчистки ковролина, мойки окон. Интересна вам такая услуга? Можно поступить таким способом. Я могу отправить вам на почту наше предложение, там мы предоставим полностью прайс-лист, краткая информация наша, рекомендательные письма. Современные фирмы нуждаются в услугах клининговых компаний. От такого сотрудничества часто все в выигрыше. Для того, чтобы содержать офис в чистоте, необходим штат сотрудников, а также человек, который будет их контролировать. Кроме этого, нужно дорогостоящее оборудование, на которое хозяева офиса не всегда хотят тратить деньги. Все эти хлопоты и часть расходов клининговые компании берут на себя. Для, для обслуживания объектов да, больших необходима закупка с дорогостоящим оборудованием. Допустим, та же поломочная машина, Машина, она на сегодняшний день вот, вот эта синяя да, она стоит порядка 70 тысяч гривен соответственно клиент не готов ее покупать и вкладывать такие деньги клиенту гораздо проще платить энную сумму в месяц и разделив стоимость оборудования да, на какой-то там период времени год два три это это своего рода беспроцентная рассрочка Поэтому в данном случае клининг тоже интересен. Собственник компании Сергей рассказывает, даже если инвестиций достаточно, чтобы купить оборудование, нужно еще обладать знаниями и навыками, а именно уметь правильно высчитать, сколько нужно потратить, чтобы убрать то или иное помещение и выставлять правильную смету. В противном случае рискуете оказаться в проигрыше. Самое главное в клининге, мне кажется, да, это правильно понимать свои расходы, правильно понимать себестоимость. И человек, который продает, сотрудник, он должен владеть... Э хотя бы элементарными знаниями в плане, как выполняется эта работа да, и что необходимо для этого потратить. Итак, подытожим. Чтобы открыть клининговую компанию, нужно до 100 тысяч гривен инвестиций на оборудование и химию для уборки, отапливаемый склад, где все это будет храниться, также желание работать. И тогда есть все шансы иметь успешный клининговый бизнес. У клиента, который решил нанять клининговую компанию, уже отпадает необходимость самому приобретать бытовую химию и оборудование а также содержать в штате уборщиц. Поэтому профессиональный клининг сегодня нужен. А кроме того, эксперты уверяют, рынок этих услуг заполнен лишь на треть. Поэтому свободные ниши еще есть. С вами была программа Частный инвестор на телеканале БТБ. До встречи, успехов в вашем бизнесе!